Можно этого говорить не буду. Э -э коротко тобой, о деятельности и автомодана и о решении. Первое. Вчера в связи с последними событиями и объявлением России войны в нашей стране было проведено два собрания автомодана. В результате, в результате автомодан на сегодняшний день наравне с правым сектором объявляет мобилизацию людей с автомобилями. Мы действуем согласно указаний на данный момент правого сектора. Мы не сможем сейчас подчиняться и Балмайдану, и каким-то активистам. Выбираем силу, которая показала себя максимально эффективной в этой революции. Правый сектор и Автомайдан и конечно, и мобилизируется и действует как единая сила. Нам нужны люди, которые в случае чего смогут ехать в зону конфликта. Приходите, записывайтесь в наш штаб. Спасибо. Слава Украине.